Скрип зубов ночью – это глисты? Многие родители задаются вопросом, означает ли скрип зубов ночью появление глистов у ребенка. Однако это является заблуждением. Причин для скрежета зубов может быть несколько. Я Мария Конконян, нутрициолог. Подписывайся, здесь много интересного и полезного. Итак, могут быть патологии прикуса. Далее, сильный стресс, эмоциональное потрясение, смена привычного окружения. Следующее, недостаток кальция в организме замедляет рост и развитие. В большинстве случаев бруксизм у детей проходит сам после 6 лет без последствий. Единственное, что требуется от родителей, это не допускать длительного переутомления и регулярно водить ребенка к стоматологу.